Всем привет, друзья! С первым днем лета у вас. Ой, начинается сезон, который называется «Опять нифига не успею». Вот. Так, сегодня мы будем разбирать вот такую вот комбинашку. То есть, отопительная печь-камин 4 на 3 кирпича. Ну и плюс плита. Я уже не помню, кому это делал. Делал давно. То есть, экономим место и увеличиваем, область использования, скажем так. Дверки прошлый заказчик просил все на одной стороне. Ну, естественно, что можно поставить там сзади дверку на плиту, чтобы это не было как бы с одной стороны. Выглядит, наверное, будет лучше. То есть не проблема. Просто переносим дверку и поддувало на другую сторону. Так, давайте непосредственно к порядовке. Итак, у нас первый ряд, как обычно, кладем сплошным. Получается у нас 6 на 3 кирпича. Второй ряд. Формируем зольную камеру. Здесь формируем каналы. Устанавливаются прочистки сзади. Третий ряд. Вот. Дверки поддувальные. Прочистные. Четвертый ряд. Колосниковые решетки. Оп, какой-то косячок. Колосниковые решетки. Здесь 140 на 270. Здесь 250 на 300. Ну, или похожую, то есть по желанию. Пятый ряд. Шамотные. Устанавливаем шамот. Опять косячок. Что-то я как-то не подготовился сегодня. Так. Опять косячок. Не забываем про зазор. Вот, перекрываем каналы. Шестой ряд. Здесь красный просто на базальтовый картон кладем. Готовим дверку к установке. Седьмой ряд. Формируем топку. То есть топка на ребро. Но я думаю, что в боковые стенки поленом вряд ли кто-нибудь засобачит так, чтобы она вывалилась. Ну, с перевязкой будет нормально. Ну, у нас здесь места нет, а заказчик просил дверку побольше. Вот. И футируем топку, значит, нашей варочной плиты. Восьмой ряд. Начинается у нас выход дымовых газов от варочной плиты. Вот, немножко топим где-то до половинки. И скашиваем в сторону канала. Девятый ряд. Делаем прогары для легкого пуска нашей каменопечи. Продолжаем футировку топки для плиты. Десятый ряд. Продолжаем топки наши. Делаем хай-лоу варочной печи. Перекрываем дверку таким вот макаром. Ну, все как обычно. Ничего не поменялось у нас. 11-й ряд. Устанавливаем плиту нашу. Топим немножко в красный кирпич ее. Вот. Перекрываем топочную дверку отопительной печи. Ну и заказчик просил аркой, можно перекрыть вот на шпильку, перемычку собрать. Можно, в принципе, даже вот таким вот макаром собрать, но такой не очень надежный. Если дверка будет в коробе в металлической, из нержавейки, то есть будет устанавливаться, то можно даже вот так же собрать, не делать тут вот арку. 12-й ряд. Закончили мы нашу плиту. Вот выход дымовых газов с плиты будет. Подвертка печи будет одна на две топки, значит, опускается и по этому каналу вот поднимается. 13-й ряд. 14-й. Формируем выход дымовых газов уже у нашей отопительной печи. 15-й. Ну, каналы получаются где-то 130 на 180. Ну, больше не надо, то есть достаточно. 16 ряд.
17 перекрываемся плитами шамотными. Можно перекрыться кирпичом, но печь получится выше, либо надо опускать ниже хайло. Но кирпичом будет проблематично. У нас и так стены на ребро. Будет очень так сложновато, скажем так. Вот. Плиты шамотные кладем, 3 точки опоры должно быть. Видите, то есть она опирается на эту стенку, на эту и на эту. Посередине, чтобы нагрузки на этот вот кусочек не было, чтобы она не треснула. Просто запиливаем вот таким макаром на клин и устанавливаем. Но придется купить 3 плиты. Часть этой плиты, которая останется, можно использовать для перекрытия дверки в шамотном ядре. Немножечко сужаем, вот эти, перекрывать канал. 18 ряд. Перекрываемся. Кладем базальтовый картон и уголки. И 19 ряд перекрываемся еще раз. Полочка вот такая вот у нас выпущена. Значит, 20 ряд, ну, уже формируем верхний колпак. Значит, вот здесь будет труба. Прочистки, конечно, под трубой лучше было бы установить с этой стороны, но со стороны плиты будет не очень удобно чистить. Так что, ну, вот поставили с этой стороны, с боковой. 21 ряд, устанавливаем прочистные дверки. 22 ряд. 23. Формируем подвертку в трубу. То есть дымовые газы выходят у нас из этих каналов, попадают в верхний колпак и уходят в дымоход. 24. 25. Это столбики опоры для перекрытия. Легче перекрываться будет. 26. Готовимся к перекрытию. Ограничена была высота потолка, потому здесь не 30, не 31 ряд, а 28 рядов. 27 ряд. Перекрываемся. Вот опираемся на наши столбики. 29 перекрываемся еще раз. 28 вернее. И 29 уже непосредственно труба. Ну вот такая вот печурка у нас получилось. Ставим лайки, дизлайки, подписываемся, кому интересно, делимся с друзьями в соцсетях. Буду очень благодарен. Всем спасибо, до свидания.